Вы смотрите программу «Актуальное интервью». С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. Где граница между «нашел» и «украл»? Вопросов может возникнуть, как оказалось, огромное количество. И сегодня мы поговорим об этом с прокурором Уголовно-судебного отдела прокуратуры Республики Саха Андреем Эповым. Андрей Викторович, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что ж, с точки зрения закона, что считается находкой, а что может быть признано кражей? Кража в соответствии со статьей 158 Уголовного кодекса Российской Федерации является тайное хищение чужого имущества. Как такового понятия находка не существует, но если смотреть с точки зрения Гражданского кодекса, статья 227 регламентирует порядок действий, которые лицо, нашедшее, должно предпринять. И с этой точки зрения находка будет считаться это вещь, имущество, которое потеряно собственником. Ну, вот такой распространенный случай возьмем. Да, если человек нашел на улице телефон и забрал его себе, это будет считаться как преступление? Достаточно распространенный действительно пример, и таких дел достаточно много, в том числе и рассматривается в судах Республики Саха-Якутия. И кража будет считаться в том случае, если лицо, нашедшее потерянный сотовый телефон, предприняло попытки для того, чтобы исключить, идентифицировать собственника, то есть это вытащить сим-карту, распоряжаться указанным сотовым телефоном как своим, продать его, либо подарить. Находка же будет считаться в том случае, если лицо предприняло попытки найти собственника указанного сотового телефона. Если же у лица, нашедшего, не получилось его собственными силами найти, то закон предусматривает, что указанное лицо должно обратиться либо в полицию, либо в органы местного самоуправления. И после того, как лицо обратилось, в течение 6 месяцев, если собственник сотового телефона не объявился, то лицо, нашедшее, уже может быть считаться, имеет право распоряжаться указанным сотовым телефоном как своим. Ну вот по нашему менталитету, да, вот многие считают, нашел, значит мое. А насколько это соответствует российскому законодательству? Ну, как я уже ранее сказал, нашедшее, опять же, если вернемся к сотовому телефону, одно дело, если вы шли по улице, да, допустим, и увидели действительно сотовый телефон, а другое дело, когда в магазине, либо в кафе-ресторане на стойке или на столе увидели сотовый телефон, который действительно не оставлен собственником, и тут нужно уже исходить из умысла лица, которое либо нашло, либо похитило. Как правило, лицо, которое нашло, оно пытается хотя бы найти собственника, либо собственными силами, как я уже сказал, либо же обратиться в специализированный орган, то есть это либо в полицию, либо в органы местного самоуправления. А если же лицо предпринимает попытки для того, чтобы уже пользоваться как своим, то в данном случае его действия необходимо уже будет квалифицировать как кража. Вот мы в общих чертах уже, в принципе, озвучили ответ на следующий вопрос. Но давайте так поэтапно обозначим, да? Вот какие действия должен предпринять человек, если обнаружил чужую вещь? Вот прям поэтапно. Поэтапно, опять же, как я уже сказал, закон регламентирует порядок действий лица, который нашел потерянную вещь. Обращаясь к статье 227 Гражданского кодекса Российской Федерации, лицо, нашедшее, должен предпринять меры для того, чтобы найти собственника. Если собственными силами не получается, то необходимо обратиться в полицию, либо в орган местного самоуправления. Допустим, если вещь была найдена в транспорте, либо в каком-то административном здании, то необходимо обратиться к собственнику данного здания, либо к собственнику транспортного средства для того, чтобы передать ему найденную вещь. И он уже, собственно, также, исходя из указанного регламента, должен обратиться либо в полицию, либо в орган местного самоуправления. И почему именно необходимо обратиться, поскольку именно с момента обращения как раз-таки и будет течь срок 6-месячный. И в случае, если действительно собственник не объявится, либо он объявится и скажет, что ему эта вещь уже как бы и не нужна, то в данном случае у лица, нашедшего, имеются все основания для того, чтобы распоряжаться уже как собственный.
Мгм. Ну и вот тоже очень частые случаи у нас касаются потери банковских карт. И вот, допустим, банковскую карту нашел человек, да, вот, и даже оплатил ею покупку. Вот как квалифицируются вот такие действия? На самом деле это очень распространенный пример. В судах Республики Саха-Якутия очень много дел рассматриваются данной категории. Такие действия, как правило, квалифицируются по пункту Г части 3 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это преступления, которые относятся к категории тяжких преступлений. И несмотря на то, пытался найти человек, не пытался, если он уже оплатил покупки, то его уже действия квалифицируются как кража денежных средств банковского счета. Поэтому в данном случае, опять же, все-таки банковская карта, она, как правило, индивидуальная, написаны там и фамилия, и имя. И можно и обратиться и в банковское учреждение для того, чтобы найти собственника указанной банковской карты. А что грозит, допустим, вот? Санкция статьи, части 3 статьи 158 предусмотрено наказание в виде как штрафа, исправительной работы, так и лишения свободы. Это все будет зависеть непосредственно от личности совершившего преступления, то есть будет рассматриваться обстоятельства, ранее привлекался или не привлекался к уголовной ответственности, какие предпринял меры по заглаживанию вреда. Если мы говорим о том, что он воспользовался картой, то есть оплатил и покупки, соответственно, и похитил денежные средства, предпринял ли он меры для того, чтобы возместить причиненный ущерб. То есть указанная совокупность обстоятельств будет для суда иметь существенное значение при вынесении итогового решения. Очень интересно, какие еще распространенные случаи бывают, вот помимо телефонов, банковских карт. И вообще, насколько это у нас распространено в Якутии, возможно, за последние годы, может, какая-то статистика даже имеется? Да, самыми распространенными, конечно, являются это сотовые телефоны, банковские карты. Кроме того, нередки случаи, когда похищают и велосипеды. Да. Вы, если обратили внимание, то в каждом дворовой территории велосипедов достаточно очень много. И есть случаи даже, когда собственники не приковывают их к запорам там, или еще каким-то образом пытаются огородить от хищения. И это очень тоже распространенное явление хищения велосипедов. Касаемо статистики, очень большое количество дел рассматривается в данной категории. И здесь сложно выделить, кто именно является потенциальным преступником. Но, как правило, это лица мужского пола, даже зачастую бывают и несовершеннолетние, особенно в период каникул, когда дети большего времени, свободного времени себе предоставлены и совершают кражи и велосипедов, катаются и мотоциклы бывают. Поэтому это очень распространенное явление на территории Республики Саха-Якутия. А вот как раз-таки об этом, да, вот сейчас летний сезон, действительно, наверное, еще больше таких стало случаев. А если, допустим, вот человек, не закрепил, да, вот велосипед, и просто кто-то взял, прошел и, сказал, что он там валялся, например, да, это будет считаться преступлением? Опять же, необходимо исходить из индивидуальных характеристик найденного предмета. Действительно, я не исключаю вариант, что велосипед мог кто-то и выбросить и в мусорном баке оказаться, да. И да, можно расценивать как бесхозное. Это один вариант. А другой случай, когда совершенно новый велосипед, допустим, без каких-то либо характеристик о том, что он использовался. И, конечно, лицо, похитившее, и, как правило, такие варианты тоже бывают, что выдвигают точку зрения, что я считал, что это никому не принадлежит, и вот таким образом решил воспользоваться. Но тут нужно, опять, как я уже ранее сказал, исходить из умысла лица, который совершает указанное преступление, и из представленных доказательств уже органами предварительного расследования. То есть это все достаточно индивидуально рассматривается. Да, а наказание какое? Наказание, опять же, это будет все зависеть от стоимости похищенного имущества. Если предмет похищенный
стоимость которого превышает более 5000 рублей, и с учетом материального положения потерпевшего, указанные действия могут квалифицироваться уже по части 2 статьи 158. А если же похищенный предмет менее 5000 рублей и материальное положение, ну, допустим, это не физическое лицо, а юридическое, то в данном случае имеет место говорить там и о части 1 статьи 158. А какие-нибудь профилактические работы с населением ведутся? Конечно, это, ну, как я уже сказал, поскольку в летний период времени несовершеннолетние большую часть времени сами себе предоставлены, это и работа проводится органами ПДН, КДН, лица, которые состоят на профучете, на школьном учете. Со всеми указанными гражданами проводятся профилактические беседы для того, чтобы препятствовать возможным совершением преступления в будущем. Ну и очень коротко в конце давайте дадим такой совет нашим телезрителям, чтобы случайная находка не привела к уголовному делу. Ну, я на собственном примере хочу рассказать случай. Это случилось в этом году. На улице еще лежал снег. Мы с дочерью гуляли во дворе, и она нашла сотовый телефон, запорошенный в снегу. С учетом погодных условий понятно, что уже сотовый телефон разрядился, села батарейка. Мы предприняли все попытки для того, чтобы найти собственника, и поставили на зарядку, и пытались сами сперва разблокировать для того, чтобы позвонить возможному собственнику, который потерял. И спустя время с нами связался собственник, мы договорились, обозначили время, место и передали потерянную вещь собственнику. Поэтому совет очень простой. Мне кажется, с детства родители всех учили, что чужую вещь трогать нельзя. Если же, допустим, ты ее взял, то все предприми исчерпывающие меры для того, чтобы найти лицо ее потерявшее и его вернуть. Ну что ж, Андрей Викторович, спасибо, что вы уделили время и ответили на наши актуальные вопросы. Спасибо, всего доброго. Это была программа «Актуальное интервью». До встречи в эфире.